Всем привет! Хочу отметить такой факт, что стук в двигателе — это далеко не всегда палец в поршне или коленвале. Все может быть гораздо проще. Сейчас попробуем. Вот, собственно, и причина. Фокус. Вот сломанный зуб на шестеренке. Стучит, долбит. Сломался, конечно, сложно понять, но видно, что сам насос лопнул. Трещина. Серьезно. И видно, что по шайбе стопорной шестеренка била. Видно насечки на ней от шестерни. Ну, естественно, наверное, когда лопнула, уже криво пошла. Вот видно, даже криво расположена. Вследствие чего и, возможно, сломала даже зуб. Лопнула почему? Пока даже представления не имею. Здесь все четко. Никаких люфточков. Не подкопаться. Будем менять, смотреть.